Всем доброго времени суток, с вами Константин. Сегодня хотел бы разобрать один момент: стук в системе отопления. Что это и с чем это связано? Вот. Тут на планшете я зарисовал схемку, да? То есть это наша чугунина, это наш водяной налет. Здесь как бы описан процесс, из-за чего этот стук происходит, да? То есть, скажем так, пламя воздействует на чугунину, соответственно, водяной налет между чугуниной и, скажем так, водяным налетом полости, в которых происходит закипание воды, преобразование ее в пар, и когда этот пузырь нагнетает определенное давление, да, то есть находит себе трещинку, через которую он в итоге вырывается в теплоноситель. Вот. Все это и сопровождается неким стуком. Вот. Сейчас как бы мы находимся на объекте, занимаемся как раз прочисткой газового котла. Вот. Причем славного доброго шума от насоса малыша вы не слышите, потому что это уже прошлое, как говорится, прошлый век. Вот. Сейчас мы используем тот бустер, видео о котором я записывал недавно. Вот. Освещение. Вот мы в котельне. Значит, вот он-то наш бустер в рабочем состоянии, да? Объем жидкости у нас сейчас, который рабочий, порядка 30-40 литров. Ну, там плюс-минус на погрешность. Вот. Работает наш тен, видите, пар идет. Что мы сделали? Ну, здесь самотечка. Вот. Сделали врезку, поскольку лишних кранов, как говорится, здесь не было. Вот. На прочистку никто не думал, не рассчитывал, да? То есть сделали врезочку, поставили кран и закольцевали со сливного крана и, соответственно, кран с обратки и кран с подачи обратно возвращается к нам сюда. Вот. Водичка была залита чистенькая, вот, но сейчас уже можете посмотреть. Она сначала начала чернеть, вот, а сейчас уже такой немножечко даже лимонный цвет, как говорится, приобретает. То есть реакция идет активно. Вот. На данном этапе уже порядка 2 часов, да, без 10 минут 2 часа, как мы это дело мотыляем. Вот, то есть еще часочек погоняем, потом будем промывать котел. Вот. Так что вот так, как я уже говорил, собрать такую установку самому несложно. Так что, если у кого самотечка, то имейте в виду, это у вас окупится прям буквально мухой после первой же чистки. Вот. В принципе, все. С вами был Константин. Всем пока. Хоп. Я снова вернулся. Вот. Небольшое дополнение. То есть, опять же, возвращаемся к нашему техническому рисунку, да. Вот. Смысл какой, да? Для чего надо промывать? Первично, перво-наперво. Когда у нас происходит вот такой налет, да, то металл подвергается наибольшему нагреву. Вот. И, соответственно, как говорится, нагрузкам, что с этой стороны тепловой прожигается, что с этой стороны под давлением. Вот. И получается, что могут образовываться микротрещины, неважно какой металл, медь или там медь, чугунина, да, то есть смысл как бы разрушения, что там один. Вот. И вот в этом месте, допустим, образуется небольшая микротрещинка, да, ну, либо не в этом, а пока что закупоренная, да, где известь у нас, грубо говоря, налет этот наиболее плотно прилегает к металлу, да. То есть это у нас рабочая зона активная, где происходит газообразование, да, и в дальнейшем вброс. Либо, как говорится, здесь, допустим, произошла микротрещина, но известь прилегает хорошо. Соответственно, у нас нет утечки, нет протечки. Когда мы снимаем этот слой извести, то как раз вот это самое и плохое, то, что мы сняли то, что было пробкой, и в дальнейшем у нас открылась трещина.
И это уже, как говорится, приводит к чему? К поломкам самого теплообменника, это первое, да. Второе, когда у вас большой налет, у вас получается увеличенный расход газа, вот, который можно было сократить. Ну и как бы меньшая теплоотдача на воду, да, там и так далее и тому подобное, на теплоноситель. То есть, ну, как бы лишние ненужные вещи. Так что для Московской области это, кстати, очень актуально, да, то есть раз в год там промывать систему отопления. По факту, если сделаете сами такой бустер, то вам, как говорится, как я уже сказал, он отобьется мухой за одну промывку. Вот. Ну, теперь, в принципе, все. С вами был Константин. Всем пока.